Когда Украина избавится от этой русской нечисти, а я верю, что это произойдет, и очень хочется верить, что в ближайшее время выбьем всех этих тварей, которые пришли на чужую землю, истоптали ее, изнасиловали, измучили, разбомбили, загадили. Только если взять даже реки наши, сколько времени нельзя будет там ловить рыбу и есть ее, потому что рыба, она питается этими трупами. А эти суки, они же скидывают трупаки свои, чтобы потом без вести пропал, чтобы не выплачивать. Ну, вот это заморачиваться, там, русских мальчиков ножки, ручки отправлять. Есть видео одно, это уже старое видео, когда Каховскую ГЭС там взорвали, и там вот этот мост, он весь раздолбанный был, и там лежали кусочки тел мальчиков русских, которые пришли освобождать и своих бабушек, и мам оберегать, за них воевать, как многие утверждают. Их просто сбрасывали, вот так брали кусочки вот так вот и сбрасывали в речку. И раки их кушали. Фу. Засранцы, гаденыши вонючие. Когда же вы уже уберетесь с нашей земли? Или вас нужно всех вот так вот выбить и по кусочкам в речку скинуть? Ужасно звучит, конечно, но таковы реалии.